Разведи мне костер, да побольше сложи, чтоб поленья стреляли, как схватки. Я пришел из такой беспросветной глуши, что в душе не осталось площадки. Я присяду у края, поближе к огню, пусть он жаром по коже ударит. Я сегодня всю прошлую жизнь хороню, пусть она в этом пламени сварит. Ты гори, не жалей, опаляй мне лицо, выжигай все, что въелось под кожу. Я завязан был туго судьбой и узлом, а теперь на свободного схожий. У меня за плечами ни скарбы, ни грусть, а пустые забытые годы. Я хотел бы во всем этом дыме потонуть.